Мам. Мам. Мамочка, Да. ты принесла домой денежек? Пока нет, сыночек. Мамочка, ну ты же все время на работе. Ты там сотрудник. Меня там обманывают, сыночек. Мамочка, не ходи на такую работу. Ну, не волнуйся. Я покушать сыночку не дам. Я вот из последнего кашу из топора наварила кашу. Что было, бросила. Что? Я что? Ой, Ой, доченька, папочка. что ж ты Папочка, и ты не кушать, наверное, жалеешь хочешь. себя совсем, дочь? Не жалею.